Милая гостиница «Принцесса». Где работает Стелла. Ладно. Стелла, а вот тут вот на самом деле что такое? Зеленое. Дом здесь? Зеленое. На самом верху. А я сама не знаю, что такое. Что тут построить? Ну, знаете, всякие мазганы там. Мазганы — это кондиционер. Израиль прямо. Иордания. Там Саудовская Аравия. Залив Красного моря. Там прямо Египет. И опять Израиль. Опять мы. Женька? Эфик. Помаши ручки, мы тебя на камеру снимаем. Ручки помаши. Помаши, а не глаз закрывай. А то что? Ну, будь с одним глазом.